Ебать! О! Твою маму! Охуеть! Ох, ебать, обратно ебет. Видал? Съебывайся, блядь, съебывайся. Охуеть, блядь. Слышишь, дятел, блядь. Давай, давай. Блядь. Твою мать, блядь. Смотри, блядь. Сука, блядь. Пиздец. Да хуй его знает. Аварийка, приезжай, блядь. Чего не На стал? эту гору хер подняться, он Дальше. видит. Нихера себе, блин. Что зажмут между двух фу, глянь. Ема! Перевернулся. Списком. Хера. Сотрудники сразу же. Колесо что сломалось. Mr. Jacobs. Oh my gosh, look out! Oh, wait, oh my God, hold on. Big wreck. Oh my gosh, right in front of me. Ну-ну. Ничего, что у меня колечко такое волшебное. Ебать! Нихуя себе! Чё было-то, блядь? Бог ты мой. Блять. Блядь, сука! Ёбнул.
Кипишуют. И вообще не всегда И его вообще, хочется. да, а косметику куда сбывать? Да ладно. А вот эти вот склады, забитые коньяком Наполеон, еще с 89-го года, которого нет, а он есть? Правда, польского разлома. Дым без огня не бывает, но наезжать на «Газпром». Ебать! О, блядь, братан, я таких вещей еще не видел, ебать. Ох ты! Конкретный, великолепный играет на пятачке, великолепно стоит на ногах, то есть, на мой Блять! Ёбаный ты урод, сука! Стой, ебать!